방금 여러분들이 아주 소중한 영상을 하나 보셨습니다. Только что вы посмотрели очень важное видео. 영국은 한때 거의 세계 선교를 주도했던 나라 중에 하나입니다. В одно время Англия была самой первой в отношении миссионерства. 최고의 설교자라고 하는 스펄천 목사님도 영국 И 사람이고요. также самый лучший проповедник, который считался самым лучшим проповедником, Спurgeon из Англии. 신학생들이 밥을 굶어서라도 꼭 사봐야 된다는 설교집이 있습니다. И вот есть такой сборник проповедей, который считают семинаристы, что даже если они будут голодать, но обязательно купят этот сборник. 목사들 되려고 공부하는 신학생들이 절대 이 책만큼 읽어야 돼라고 하는 그 설교집이 로이드 존스 목사님 И вот 설교집입니다. сборник проповедей Ройда Джонса, пастора, который семинаристы считают, что даже если будут голодать, но обязательно во время обучения семинарии прочтут эту книгу. 그분도 영국 분입니다. И он тоже англичанин. 중국 선교사로 나갔던 허드슨 테일러라는 선교사도 영국 분입니다. И также Эдисон Тейлор, который являлся миссионером в Китае, также был из Англии. 아프리카 선교사로 나갔던 리빙스턴도 영국 И 사람입니다. также Ливингстон, который был миссионером в Африке, был англичанин. 영상에도 나오는데 인도의 세계 선교 역사에 굉장히 중요한 한 획을 그었던 사람이 윌리엄 캐리라는 И 사람. также Уильям Керри, о котором только что мы видели видео, который оказал большое влияние на всемирное миссионерство и занимался миссионерской деятельностью в Индии. 선교 역사를 공부하다 보면 가장 먼저 이름이 나오는 게 윌리엄 캐리라는 선교사예요. И когда вы изучаете историю миссионерства, то первое имя, с которым вы сталкиваетесь, это Уильям Керри. 거기도 영국 사람입니다. И он тоже англичанин. 한때 굉장한 부흥의 역사를 영국뿐만 아니라 미국까지 영향을 줬던 사람이 웨슬레라는 사람이에요. И также Уэсли – это человек, который оказал большое влияние на возрождение в английских церквах, не только в Англии, но и в Америке. 그래서 지금 감리교까지 만들어져 있죠. И поэтому благодаря этому человеку сейчас есть методистские 또 церкви. 웨슬레랑 같이 함께 사역을 했던 윗필드라는 사람들도 영국 사람입니다. И также тот, кто работал вместе с Уэсли, это человек Уиклиф, он тоже англичанин. 그렇게 아주 기독교 역사에 굉장히 복음운동에 쓰임 받았던 나라가 영국이라는 То есть в истории 나라거든요. христианства Англия была использована ради движения Евангелия. 그 영국에서 복음이 점점 사라지니까 이 복음 절대로 지켜야 되겠다라고 해서 배를 타고 떠나서 미국으로 간 사람들이 미국을 세운 초창기 멤버들입니다. И в Англии Евангелие постепенно начало терять силу, и люди, которые хотели до конца сохранить Евангелие, переплыли на корабле до Америки. И вот эти люди являются основателями Америки. 그래서 이제 미국이 굉장히 하나님의 축복을 많이 받았죠. И Америка получила большое благословение от Бога. 네, 영국은 지금은 거의가 교회가 사라져 가고 있는 때고요. Но в Англии сейчас такое время, когда церкви исчезают. 어떤 신문 기자가 그렇게 글을 썼어요. Один журналист написал такую статью. 한 20년 뒤면은 영국의 교회가 아예 없어질 것이라. Он написал такой прогноз, что через 20 лет в Англии вообще не станет церквей. 지금 미국은 또 어떻습니까? Что происходит сейчас в Америке? 지금까지는 전 세계에 가장 많은 선교사를 파송하고 있는 나라가 미국이란 나라입니다. Америка – это страна, которая сейчас больше всех отправляет миссионеров по всему миру. 네, 지금 미국 교회가 어떻게 변하고 있느냐? Но как сейчас меняются американские церкви? 젊은이들이 교회를 찾지 않고 있습니다. Молодежь не ищет церковь. 이 영국이나 유럽은요, 아예 젊은이들이 교회를 안 갑니다. А в Англии и в Европе молодежь вообще не ходит в церковь. 이런 조그마한 아이들이 교회에 있다는 것은 굉장한 축복입니다. И для них то, что сейчас маленькие дети находятся в церкви, это большое благословение. 종교개혁을 주도했던 독일, Вот Германия, которая была первой в религиозной 거의 реформации, 교회들 문 다 닫고요. 어린 아이들 교회 거의 없습니다. там закрываются церкви и нет маленьких детей в церкви. 영국도 마찬가지입니다. Также и в Англии. 지금 미국이 그런 상황이 지금 진행되고 있습니다. И сейчас такое происходит в Америке. 거기에 미국에 있는 신학교 10개 중에 8개는 성경을 안 믿는 신학교입니다. Из 10 семинарий, которые есть в Америке, 8 не верят в Библию.
희한하죠. 신학교에서 Удивительно, правда? 목사를 키우는데요. В семинарии воспитываются пастора. 거기서 가르치는 교육 내용이 뭐냐? И вот какое там содержание, чему обучают? 성경은 하나님의 말씀이 아니다라는 걸 가르칩니다. Они обучают тому, что Библия это не слово Бога. 그게 한두 개가 아니고요. 한 10개 중에 8개는 그렇습니다. И не одна или две семинарии таких, а из 10 семинарий 8 так учат. 이게 전 세계 교회의 어떤 지금 모습입니다. Это образ церквей по всему миру. 여러분들이 이 자리에 와서 지금 복음을 듣고 그리스도를 이야기하고 있는 것은 굉장한 기적 중의 И 기적입니다. то, что вы находитесь здесь, на этом месте, служите Евангелие, говорите о Христе, это чудо из чудес. 그래서 오늘 오전 시간 마지막 강의는요. 이 Последняя 단어를 лекция до обеда. 꼭 기억하셔야 됩니다. Помните это слово. 성경 본문은 사도행전 1장 8절이고요. Стих из Библии, Деяния 1:8. 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능 Но 받고 вы 땅 примете 끝까지 силу, 증인되리라. когда сойдет на вас Дух Святой, и будете свидетелями до края земли. 오직이란 단어 아시죠? Вы знаете слово «только»? 아십니까? Знаете? 오직. «Только». 다른 것 말고 이것밖에 안 된다는 거죠. Ничего другое, именно это. 여러분들이 신앙생활하면서 진짜 응답받는 길이 있습니다. Есть путь в своей верующей жизни получить ответ. 이 말 무슨 말인지 알아들으면 됩니다. Достаточно понять вот это слово. 오직. «Только». 저게 무슨 말인가요? Что это значит? 지금 이 말이 뜻을 잃어버린 교회가 영국 교회입니다. И английские церкви упустили значение этого слова. 지금 저 교회 지도자들 목사님들이 모여가지고 하는 이야기가 있어요. И пастора церквей, лидеры церквей собираются и говорят: 꼭 예수만 믿어서 구원받는 건 아니다. обязательно ли в Иисуса надо веровать, чтобы получить спасение? 많은 Нет. 종교에도 구원받는 길이 있다. Но и в других религиях есть путь спасения. 그게 많은 신학교에서 가르치고 있는 내용입니다. Об этом обучают во многих семинариях. 큰일 났죠. Случилась беда. 성경은 오직이라고 하고 있어요. А Библия говорит, что только. 이 말이 무슨 말인지를 여러분들이 알아들으면 굉장한 응답 속으로 들어갈 수 Если 있어요. вы поймете, что это значит, то войдете в большой ответ. 여러분들이 응답을 어떻게 받는지 아세요? Знаете, как получает ответ? 응답은 하나님이 주시는 거죠. Ответ дает Бог. 우리가 막 달라고 한다고 주시는 게 아니죠. А Бог дает не потому, что мы просим Его. 여러분들의 자녀가 있어요. У вас есть дети, 여러분들의 자녀가 저희 애한테 이게 필요하구나. 그럼 부모님은 줍니다. ваши родители видят ваши нужды детей и дают. 이런 조그마한 아이가요. 막 엄마 아버지가 어른들이 쓰는 칼을 달라고 막 하면요. 절대 주지 않습니다. Если такой маленький ребенок попросит у своих родителей нож, то они никогда не дадут ему. 왜? 위험한 거는 절대 주지 Почему? 않죠. Потому что опасные они никогда не дают. 여러분들이 아무리 구해도 필요하지 않은 거는 하나님이 절대 주지 Сколько 않습니다. бы вы ни просили, если это не нужно, Бог никогда не даст. 구하지 않아도 필요한 거는 하나님이 다 채우십니다. Но даже если вы не просите, но это вам нужно, Бог даст вам. 여러분들은 하나님의 자녀니까. Потому что вы Божьи дети. 여러분들의 자녀가 아침에 일어나면요. 밥 챙겨줍니다. Когда ваши дети просыпаются утром, вы накрываете им на стол. 항상 여러분들의 자녀가 갑자기 아침에 딱 일어나가지고 어머니 방에 가서 문을 두드려요. А если дети проснулись утром, и они стучат в комнату матери? 아침이 됐는데 밥이 먹고 싶습니다. Наступило утро, мне хочется позавтракать. 아침밥을 주세요. Дайте мне позавтракать. 그러면 아침에 어머니가 밥을 줍니까? И разве только тогда мама кормит? 또 점심 됐어요. Наступило обеденное время. 이제 이 강의 끝나면 여러분 또 점심 먹으러 가는데요. Закончится эта лекция, вы будете обедать. 또 어머니 방에 가서 두드려요. Вот ребенок снова стучится в комнату матери 점심 먹을 시간이 됐는데 밥이 필요합니다. и говорит: наступило время обеда, я хочу поесть. 꼭 잊지 마시고 밥을 좀 주세요. Не забывайте об этом, накормите меня, мама. 그거는 부모하고 자식과의 관계가 아닙니다. Это не такие отношения родителя и ребенка. 달라 하지 않아도 줍니다. Даже если ребенок не просит такое, родитель ему дает. 음식을 먹어야 우리가 건강해지니까요. Потому что ребенок должен питаться, чтобы быть здоровым. 어린아이들 밥 안 먹으려고 하면 때려가면서 먹입니다. А маленькие дети, если они не хотят есть, их бьют и кормят. 여러분들이 응답받는다는 거는요. 굉장히 중요한 이야기를 하고 있어요. Получить ответ. Это 여러분들이 важно. 하나님과 통하고 있으면요. 하나님이 모든 걸 여러분들 다 필요한 걸 채우십니다. Если вы понимаете Бога, то Бог восполняет все ваши нужды. 우리는 교회에서 잘못 배운 게 참 많아요. Очень многому мы обучились в церкви неправильно. 내가 열심히 뭔가를 막 하나님 앞에 했더니 하나님 응답을 좀 주시고 Я усердно что-то делал перед Богом, поэтому Бог дал мне ответ. 내가 열심히 안 하고 조금 놀았더니 하나님 응답을 뺏어버리고 А я не усердствовал и гулял, и Бог отнял у меня этот ответ. 그런 법은 없어요. Такого не бывает.
여러분들이 열심히 하지 않아도 중요한 게 하나님하고 통하고 있으면 하나님은요 계속해서 응답을 Даже если 줍니다. вы не усердствуете, но имеете взаимопонимание с Богом, то Бог постоянно дает вам ответы. 내가 아무리 열심히 신앙생활해도 하나님과 안 통하면 응답을 못 받는 거예요. Но как бы вы усердно не вели верующий образ жизни, и если вы не понимаете Бога, вы не сможете 하나님과 получить 통하는 게 ответ. 굉장히 중요한데 Очень важно понимать Бога. 이 단어 이해해버리면 Если 여러분들 вы 하나님과 поймете это 곧바로 통하게 слово, 됩니다. то вы сразу же будете понимать Бога. 예, 굉장히 중요한 단어입니다. Это очень важно. 오늘 여러분들이 이 단어를 조금 이해를 했으면 좋겠어요. И хорошо было бы, чтобы вы сегодня поняли это слово. 오직이란 말이 뭔 말일까요? Что значит только? 다른 걸로는 우리의 또 인생 문제 절대 해결이 안 돼요. Ничем другим нашу жизненную проблему разрешить невозможно. 다른 걸로는 우리 가정 문제 해결이 안 돼요. И другим нашу семейную проблему решить невозможно. 다른 것으로는 내 개인의 문제가 해결이 안 И 돼요. ничем другим моя личная проблема не решается. 오직 이걸로만 돼요. Только этим. 지금 성경은 지금 그 이야기를 하고 있어요. Библия говорит об этом. 다른 걸 가지고는 내 어려운 문제 해결이 안 돼요. Ничем другим невозможно решить мои трудности. 다른 걸로 가지고는 여러분들의 미래 문제 절대 해결을 И 못 해요. ничем другим невозможно решить проблему будущего. 다른 것으로는 여러분들에게 지금 와 있는 어려움들 절대 И 해결이 안 돼요. ничем другим невозможно разрешить наши трудности. 오직 이것으로만 돼요. Только это. 지금 그 이야기를 지금 성경은 하고 있어요. Библия говорит об этом. 성경 처음부터 지금까지 하고 있는 이야기. С самого начала и по сей день Библия говорит об этом. 한번 제가 예를 들어볼게요. Приведу пример. 창세기 3장에 보면요. Бытие 3 глава. 사단에게 속아서 우리 인간이 하나님을 떠나버렸어요. Человек обманулся сатаной и отошел от Бога. 하나님을 떠나버린 이 상황에 하나님 창세기 3장 15절 복음을 주셨어요. Когда человек отошел от Бога, Бог дал Евангелие Бытие 3:15. 다른 걸로는 이 문제는 해결이 안 돼요. А другим ничем эту проблему решить 하나님 떠나서 невозможно. 사단에게 잡혀버린 이 문제는 다른 걸로는 해결이 안 돼요. Человек оказался в руках сатаны, поэтому другим 오직- ничем невозможно. 이것밖에 안 돼요. Только это. 이게 무슨 말입니까? Что это значит? 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Семя жены поразит змея в голову. 여자의 후손이 무슨 말입니까? Семя жены, что это значит? 하나님이 여자의 후손을 보내서 뱀의 Это 머리를 значит, 완전히 что 박살낼 것이다. Бог отправит семя жены и полностью разрушит змея в голову. 우리 인생에게 멸망을 가져다주고 하나님 떠나서 망하게 만드는 이 사단의 머리를 여자의 후손이 완전히 박살낼 것이다. Семя жены поразит голову сатаны, который приносит поражение и гибель в нашу жизнь. 하나님이 이 방법 말고 다른 게 있다면 다른 것도 이야기하겠죠. Если у Бога был бы другой способ, помимо этого, Он бы сказал о 지금 другом 하나님 способе. Но 떠나서 사단에게 지금 속아서 멸망받았다. люди отошли от Бога, обмануты сатаной и находятся в гибели. 돈을 많이 벌어라. Зарабатывайте много денег. 그래야 이 문제 해결할 수 И 있다. тогда решите эту проблему. 아니 그게 방법이면 성경은 돈을 벌라고 이야기하는 Если 거예요. бы это являлось способом, то в Библии было написано «зарабатывайте много денег». 지금 하나님을 떠나서 망하게 됐다. Но люди отошли от Бога и терпят крах. 최대한 공부를 많이 해라. Учитесь больше всех. 많은 책을 읽어라. Учите много книг. 그렇게 성경에서 말씀했으면 우리는 책을 읽고 공부를 Если 열심히 해야 돼요. бы в Библии написано было бы так, то мы бы должны были читать много 네, книг и 성경은 учиться. 말씀하고 Но 있어요. Библия говорит, 공부를 많이 하고 지식을 많이 쌓아도 이 문제만큼은 해결이 안 된다. сколько бы вы много не учились, не копили знаний, эту проблему решить не сможете. 지식이 필요 없다는 말이 아닙니다. Это не говорится о том, что знания не 학생들이 нужны. 가서 공부를 열심히 해야 돼요. Ученики должны усердно учиться. 공부 안 하면 나중에 어른 돼서 고생을 엄청 많이 해야 Потому 돼요. что если они будут учиться и станут взрослыми, то будут очень много мучиться. 돈 없으면요 살기 힘들어요. Без денег очень трудно жить. 돈은 반드시 우리에게 필요한 거예요. Деньги нужны для нас. 그런데 Но 돈으로는 이 문제가 해결이 안 되는 거예요. деньгами эта проблема не решается. 돈이 필요 없다는 말이 아니고 Я не говорю, что 돈으로는 деньги 이걸로 не 해결. нужны, но деньгами эту проблему решить невозможно. 아니 마이클 잭슨 여러분들 가수 Вот 아시죠? вы знаете певца Майкла Джексона. 얼마 전이 저 2년 죽은 지 2년 된 날이에요. 2 года, по-моему, уже прошло, как он умер, да? 전 세계 유명한 사람 그 사람들이요 그 가수를 최고로 사람 И 생각합니다. люди по всему миру считают этого певца самым лучшим. 그 마이클 잭슨이 어떻게 죽은지 Вы 아시죠? знаете, как умер Майкл Джексон? 약을 너무 많이 먹어서 Он 죽었어요. выпил очень много лекарств. и 어떤 умер. 약이냐? Что за лекарство? 잠을 못 자요. Он не мог уснуть. 잠을 자기 위해서 저 수면제 같은 걸 막 И 복용을 чтобы 했어요. уснуть, попытаться уснуть, он выпивал снотворное. 너무너무 몸이 안 좋아서요. 먹어야 자요. Он очень, у него было очень плохое здоровье, и он должен был употреблять Они- эти таблетки, чтобы уснуть. 돈이 얼마나 많은지 셀 수도 Вы 없어요. представляете, сколько было у него много денег, что невозможно было
пересчитать. 너무 많은 돈을 갖고 있는데도 У него было очень много денег, 편히 잠을 못 자요. но не может спокойно 그래서 уснуть. 약을 의지해야 잠이 Поэтому 들어요. он должен был надеяться на лекарства, и тогда только он мог уснуть. 하나님 떠나 있는 인생의 문제는 그렇습니다. Вот такая проблема в жизни человека, который отошел от Бога. 하나님 떠나 있는 인생의 문제는요, 돈을 가지고는 해결이 안 돼요. Проблема жизни, которая отошла от Бога, не решается через 그러면 деньги. 돈 다 버려버려라 그 말이 아니잖아요. Я не говорю о том, чтобы вы оставили все свои деньги. 우리 렘넌트들 돈 보세요. Ремнанты, вы зарабатываете деньги. 마음껏 성공해서 교회도 헌금하고 여러분들 Добейтесь успеха, 후대들 살리고 жертвуйте ради церкви и спасите подрастающее поколение. 그게 하나님의 자녀들입니다. Это делают дети Бога. 근데 Но 돈 많이 번다고 이 문제가 해결되는 거예요. если вы будете зарабатывать только деньги, эта проблема не 그래서 решится. 하나님이 Поэтому 다른 것 말고 여자의 후손이 뱀의 머리를 박살내게 Бог 돼요. говорит, что семя жены поразит змея в голову. 창세기 6장에 보면요. В Бытие 6 главе написано, 모든 인류가 멸망받게 되겠어요. все человечество будет 여러분들 창세기 6장이 무슨 내용인지 알죠? окажется в гибели. О чем говорит Бытие 6 глава? 모든 사람들이 하나님을 다 떠났어요. Что все люди отошли от Бога. 엄청난 죄악 가운데 빠졌어요. Они впали в большое проклятие. 그래 하나님이요. 홍수로 완전히 다 멸망시키겠다고 И 약속했어요. Бог обещал погубить всех через потоп. 이 멸망에서 빠져나올 수 있는 길이 없어요. Не было пути освободиться от этого 아니, потопа. 홍수가 나서요. 싹 다 물에 잠겨버리는데 어떻게 돈이 많다고 살아납니까? Случится потоп и потопит всех. Как богатые люди смогут остаться в живых? 박사학위가 2개, 3개 있다고 여기서 살 수 있습니까? Как могут остаться в живых те, у кого есть кто защитил 2 или 3 하나님의 멸망 앞에서 диссертации? 살아남을 사람이 아무도 И 없어요. никто не может остаться в живых, если Бог дает гибель. 그런데 하나님이 노아에게 방주를 Но 만들어. Бог говорит Ною, построй ковчег. 살 수 있는 유일한 길, Единственный путь остаться в живых. 오직 방주 안에 들어갑니다. Только войти в ковчег. 방주 옆에 이렇게 매달려 있는다고 살 수 있는 게 아니에요. От того, что человек висит, ухватившись за ковчег, когда не знает, что он останется в живых. 방주 안에 들어가야 돼요. Нужно войти внутрь ковчега. 방주 안에 들어가면 살아요. И если входит человек внутрь ковчега, остается 다른 в 길이 живых. 없어요. Другого пути нет. 이 당시에는 방주 안에 하나님이 딱 방법을 하나 만들어놨어요. Бог оставил только один способ. 우리가 공부도 하고 돈도 벌고 성공도 하고 다 해야 되는데 Мы должны учиться зарабатывать деньги, добиваться успеха. 방주 안에 못 Но 들어가면 если не войдем в ковчег, 멸망받게 돼요. мы будем в гибели. 이 단어가 지금 오직이란 단어. Это слово «только». 바벨론의 포로로 갔죠. Оказались в плену Вавилона. 여기에서는 아무리 몸부림쳐도 못 빠져나와요. Как бы они ни прилагали усилия, они не смогут освободиться. 바벨론이요. 그 당시에는 최고 강대국이에요. Вавилон в ту эпоху была самая сильная страна. 너무 힘이 센 나라예요. Очень сильная страна. 아주 강한 나라예요. Очень крепкая страна. 도저히 무너뜨릴 수가 없어요. 이 Невозможно 바벨론. было разрушить. 거기에 포로로 잡혀갔어요. Они оказались в плену Вавилона. 어떻게 해야 됩니까? Что делать? 여기서 어떻게 하면 빠져나올 수 Что 있습니까? нужно сделать, чтобы освободиться от этого? 그렇게 외칠 때 하나님이 답을 하나 И 주셨어요. когда они говорили так, Бог дал один ответ. 이사야 7장 14절입니다. Исайя 7:14. 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이니 그 이름을 임마누엘이라. Дева в чреве примет родит сына, и нарекут имя ему Иммануил. 같은 이야기죠. 여자의 후손, 처녀 똑같은 Об этом 이야기예요. же говорится, семя жены, дева в чреве примет. 성을 높이 쌓고 Построить высокий город, 군대를 기르고 поднять войско, 무기를 만들고 сделать оружие, 전쟁 준비를 한다고 바벨론을 이길 подготовиться 수가 к 없어요. войне. Но с помощью этого невозможно было победить Вавилон. 당연히 한 나라가 전쟁을 준비하고 군사를 키우는 것은 당연한 거예요. Это естественно, что одна страна воспитывает, тренирует воинов и готовится к 그걸로는 сражению. Но этим 이 문제가 해결이 안 돼. проблемы решить невозможно. 그래서 여자의 후손을 보내겠다. Поэтому Бог обещает отправить семя жены. 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이 그 Дева 이름을 임마누엘이라. в чреве примет родит сына, и нарекут ему имя Иммануил. 애굽에 완전히 노예가 됐어요. Они стали рабами Египта. 아무리 애를 써도 이 애굽이라는 나라를 이길 수가 없어요. Как бы они ни прилагали усилия, они не могли победить страну Египет. 여러분들 애굽 아시죠? Вы знаете Египет. 그때가 언제인지 아세요? Знаете, какое было тогда время? 지금도 이집트에 가면요 피라밋이 있어요. И сейчас, если вы пойдете в Египет, вы увидите пирамиды. 인간이 어떻게 저걸 세울 수 있지? 지금의 과학도 이해를 До 못합니다. сих пор научно невозможно понять, как человек мог построить такие пирамиды. 그 피라밋, 스핑크스 이런 걸 어떻게 만듭니까? Вот как можно было построить пирамиды, сфинкс? 근데 그때 만들었던
И считается, что именно в тот момент были построены эти 벌써 4,000년 전. постройки. Уже прошло 그 4000 정도로 лет. 강했던 나라예요. Настолько эта страна была сильная. 이 어마어마한 강대국 애굽을 어떻게 이깁니까? И как можно было победить такую сильную страну? 아무리 애를 쓰고 노력해도요 빠져나올 수가 Как бы ни 없어요. прилагали усилия, невозможно освободиться. 네, 단번에 빠져나왔어요. Но освободились сразу же, за один раз. 희생 제물, Жертва крови, 6월절, Пасха. 피 바르는 날 이 В день, когда помазали кровью, 어마어마한 강대국에서 빠져나와 버렸어요. освободились от этой сильной страны. 이게 아니면 나올 수가 없어요. Если не это, то освободиться невозможно. 이게 바로 오직이란 단어. Это значит только. 다른 걸로는 안 되는데 하나님이 주신 Другим 이 не 방법으로는 получится, но у Бога есть способ. 그게 바로 그리스도입니다. Это Христос. 싹 다 지금 그리스도를 이야기하는 거예요. Все это говорит о Христе. 창세기 3장 15절 여자의 후손 Бытие 3.15, семя жены. 그리스도. Христос. 방주 Ковчег. 그것도 그리스도. Это тоже Христос. 출애굽기 3장 18절에 희생 제물, Исход 3.18, жертва крови. 양의 피, Это кровь агнца. 십자가에 죽으신 그리스도. Это Христос, умерший на кресте. 이사야 7장 14절에 Исайя 임마누엘, 7.14, Эммануил. 하나님이 우리와 함께 하시는 방법 그리스도. Способ, как Бог пребывает с нами, это Христос. 성경은 이 그리스도로만이 이 문제가 해결된대. Библия говорит, что только через Христа эта проблема решается. 다른 것도 되는 게 아니고 오직 그리스도로만 되는 거예요. Получается не через что-то другое, а только через Христа. 우리 지금 렘너트들과 이 자리에 있는 분들이 이거 하나 딱 알게 되면요. 축복 응답 계속 옵니다. Поэтому, если вы, равноты присутствующие здесь, поймете это, то постоянно будете получать благословение. 아, 그리스도는 참 좋은 단어야. Христос очень хорошее слово. 그리스도 영접하면 하나님의 자녀가 Если 돼. принимаешь Христа, становишься Божьим детем. 그렇게 아는 거하고요. 아, 오직 Так и 오직 그리스도 말고 안 되는구나. только Христос, без Него ничего не получится. 라고 아는 거하고는 다른 이야기예요. Это в этом большая разница. 우리 이 앞에 앉아 있는 자녀들에게 진짜 심어야 되는 게 뭔지 아세요? Вот знаете, что нужно посеять в детей, которые сидят на передних рядах? 그리스도를 가르치는 게 중요한 게 아니고요. Важно не учить о Христе. 오직 그리스도라고 가르치는 게 중요해요. Важно учить, чтобы у них был только Христос. 옛날에 영국교회에서 그리스도 다 이야기했어요. Раньше в английских церквах говорили о Христе. 다 복음 И 이야기했다니까요. все говорили о Евангелии. 어느 날 Но 50년, 100년 지나면서 однажды, когда 없어져 прошло 버렸어요. 50-100 лет, все это исчезло. 뭘 안 심어서 그런지 아세요? Знаете, что в них не сеяли? 오직 그리스도라고 Не сеяли 자녀들에게 이야기해 준 적이 없어요. в детях только Христа и не говорили об этом детям. 이 단어 굉장히 중요합니다. Поэтому это слово очень важно. 오늘 이 자리에 있는 분들이요. 딱 오늘 지금 제가 뭔 이야기를 했는지를 잘 기억하셔야 돼요. Поэтому все присутствующие здесь, запомните то, о чем я говорил вам. 이것을 여러분들 걸로 만드세요. Нужно сделать, чтобы это стало вашим. 오늘 우리가 초대교회 내용을 읽었거든요. Мы читали содержание Первоапостольской церкви. 사도행전에 나와 있는 것은 초대교회의 이야기입니다. То, что написано в книге Деяний, это рассказ о Первоапостольской церкви. 초대교회는 돈도 없었습니다. В Первоапостольской церкви не было денег. 뭐 대단한 사람도 И 없었습니다. не было выдающихся людей. 정말 연약했습니다. Они были немощными. 가난했습니다. Они были бедными. 힘도 없었습니다. Не было силы. 실력 있는 사람도 없었습니다. Не было способных людей. 그런데 로마뿐만 아니라 세계를 정복했습니다. Но они захватили не только Рим, но и весь мир. 아니 어떻게 그렇게 합니까? Как они могли это сделать? 어떻게 그런 큰 응답을 Как 받았어요? они могли получить такой большой 우리 이 ответ? 자리에 있는 분들이요, 막 대단하게 막 대학 교수 이런 분도 없을 수 있어요. И среди нас могут не быть такие выдающиеся профессора университета. 우크라이나에서 내노라는 부자 아닐 수도 있어요. И в Украине мы можем не являться богатыми людьми. 반대로 우리 모습이 연약할 수도 있어요. И может быть наоборот мы немощные. 별로 많은 지식을 가지고 있지 않을 수도 있어요. И может быть у нас нет особо больших знаний. 굉장히 큰 문제 속에 있는 사람도 있어요. И среди нас есть те, кто находится в больших 우리가 проблемах. 응답받을 수 있습니까? Можем ли мы получить ответ? 우리가 우크라이나 살릴 수 Можем ли 있겠습니까? мы спасти Украину? 우리가 러시아와 유럽을 살릴 수 Сможем ли 있겠습니까? мы спасти Россию и Европу? 이 단어 이해하면 됩니다. Если поймем это слово, то сможем. 초대교회가 그랬습니다. Так поступала Первоапостольская 아무 힘이 церковь. 없었어요. У нее не было никакой силы. 초대교회가 있었을 때 그때 당시 정치는 얼마나 힘이 있었는지 아세요? Вы знаете, какая сильная политика была в то время, когда жила Первоапостольская церковь? 전 세계 민주주의를 처음으로 시도했던 데가 로마입니다. Вот Рим – это первый, кто стал использовать демократию. 그 당시에 로마 정치는요 최고였습니다. И в то время, в ту эпоху, политика Рима считалась самой лучшей. 도저히 이 정치 힘을요 누를 수가 없어요. И никто не мог подавить силу этой политики. 지금 전 세계적으로 최고의 문화 헬라 문화. И самая лучшая культура по всему миру – это греческая.
여러분들 러시아 지금 알파벳도 헬라에서 온 거거든요. Вот русский алфавит появился от греческого. 저는 헬라어를 배웠어요. Я изучал греческий язык. 헬라어 문법을 공부했어요. Я изучал грамматику греческого языка. 제가 한 15년 전에 러시아를 처음 왔어요. 15 лет тому назад я первый раз приехал в Россию. 여기 온다고 러시아 공부를 한 몇 달 했거든요. Я учил несколько месяцев русский язык, чтобы 지금은 приехать 다 сюда. 잊어버렸습니다. Конечно, сейчас я уже все забыл. 스파시바 이런 것만 기억하고 Но 있어요. помню только слово «спасибо». 더브르젠 뭐 이런 거. Добрый день. 몇 개 기억난 게 없어요. Помню только несколько 근데 фраз. 그때 제가 공부하면서 보니까 헬라어 문법하고 똑같아요. Но тогда, когда я изучал русский язык, я увидел, что это русский язык похож по грамматике с греческим. 그런 언어를 만들어낼 만큼 훌륭했던 문화가 헬라 문화예요. То есть такая выдающаяся культура Греции настолько, что она придумала такой язык. 이 문화를 정복한다고요? 불가능한 이야기예요. Завоевать такую культуру это невозможно. 가장 힘 있었던 종교, 유대 종교. Самая сильная религия иудаизм. 지금도 유대 종교가 얼마나 힘이 있는데요. И сейчас иудаизм, насколько он имеет силы. 정치, 문화, 종교 완전히 그때 최고 강한 게 다 있었어요. И в то время были очень сильная политика, культура и религия. 거기에 초대교회는 완전히 아무 힘이 없는 사람들이에요. И сравнивая с этим, совсем первоапостольская церковь не имела никакой силы. 그런데 어느 날 Но однажды 정치, 문화, 종교 싹 다 정복했어요. они захватили и политику, и культуру, и религию. 아니 어떻게 그런 일이 일어납니까? Как такое могло случиться? 말도 안 되는 이런 응답이 어떻게 옵니까? Как могло случиться такое невозможное? 성경은 오직이라고 이야기해요. В Библии написано «только». 아니 우리가 지금 이 교회가 우리는 많은 힘도 없는데요. Церковь, наша церковь не имеет никакой силы. 우리가 어떻게 세계복음화하고 Как мы можем 우리가 евангелизировать 어떻게 мир? 우크라이나를 Как мы 복음화하고 можем евангелизировать Украину? 우리가 어떻게 드네프로를 복음화하고 Как можем евангелизировать Днепропетровск? 우리가 어떻게 이 지역을 살릴 수 И как 있습니까? можем спасти эту местность? 다른 방법이 없어요. Другого способа нет. 성경은 오직이라고 말해요. А в Библии написано «только». 이거 알아듣는 사람 오늘 이 자리에 몇 명만 있어도 Если поймут несколько человек, которые 이 находятся 나라 이 здесь, 시대는 살려낼 수 то 있어요. они смогут спасти эту страну и эту эпоху. 이 말을 여러분들이 오늘 아침에 잠깐 알아들으셔야 돼요. И вам сегодня нужно понять это слово. 이게 하나님하고 여러분들이 통해버리면 끝나는 겁니다. Если вы поймете это и поймете Бога, то все закончится. 하나님이 나에게 지금 복음 주신 이유가 이 메시지 듣는 이유가 여기에 있구나 И в этом 깨달아버립니다. есть причина, почему Бог дает мне Евангелие и дает это послание. 여기 어린 우리 레멘트들이 있습니다. Вот здесь есть маленькие ремнанты. 커 나가는 중에 야 진짜 오직 이것밖에 없구나 깨달아버리면 일 나요. Если вы, когда будете расти, поймете, что есть только Христос, все закончится. 여기 우리 교회 지도자들 있죠? Вот есть лидеры церкви, 우리 선생님들 있죠? есть учителя. 이거 우리 어린아이들에게 전달해버리면요. Если вы передадите это маленьким детям, 여러분들 생애 하나님의 최고의 축복을 받을 수 있어요. то получите самое большое благословение в своей жизни. 축복 정도가 아니고 Не только 하나님이요. благословение, 하늘 но 문을 Бог 열고 막 축복을 막 쏟아 откроет 부으실 거예요. небесные врата и зальет на вас благословение. 하나님이 가장 원하는 거. Это самое угодное для Бога. 오직 Только. 다른 걸로는 안 돼요. Другим ничем не получается. 성경을 봅시다. Давайте посмотрим Писание. 사도행전 1장 1절입니다. Деяние 1 глава 1 стих. 오늘 몇 개 단어들은 저 성경 구절을 기억하고 계셔야 돼요. А вам нужно запомнить сегодня несколько стихов из Библии. 그리스도를 이야기를 하죠. Говорится о Христе. 사도행전 1장 1절 내가 전에 쓴 글에는 Деяние 1.1. 누가가 책 두 권을 성경 책 두 권을 Первую 썼어요. книгу, которую я послал тебе, Лука написал две книги. 사도행전을 누가 썼어요? Книгу Деяния написал Лука. 누가라는 의사가 썼어요. Написал врач Лука. 그러면 전에 쓴 글에는 그 말이 무슨 말입니까? Первую книгу, которую я написал тебе, что это 누가복음. значит? Значит, он написал первую книгу Евангелия от Луки. 누가복음을 누가가 썼어요. Евангелие от Луки написал Лука. 누가복음의 핵심이 뭐냐? И ядро Евангелия от Луки. 누가복음을 왜 기록했냐? Почему была написана книга Евангелия от 예수가 Луки? 그리스도다 이거 설명하려고 썼어요. Чтобы объяснить, что Иисус есть Христос. 구약의 방주, В Ветхом Завете Иммануэль. ковчег, Эммануил, 희생 제물 жертва крови 다 이야기가 무슨 Всё 이야기인지 это 아느냐? 그리스도에 대한 говорит о ком? Говорит о 그 Христе. 그리스도가 누구냐? И кто этот Христос? 예수가 바로 그리스도다. Иисус есть Христос. 그 나사렛 동네에서 태어난 예수가 바로 Тот, кто 그리스도다. родился в местности Назарее. 그 이야기를 누가복음에 기록했다니까요. И об этом было написано в Евангелии от Луки. 이 그리스도란 말이 무슨 말입니까? Что значит Христос? 아무리 훌륭한 사람이라도 Какой бы выдающийся человек ни был, 사단을 이길 수가 없어요. но никто не может победить сатану. 아무리 훌륭한 사람이라도
Какой бы человек выдающийся не был, 대단한 돈을 벌고 성공했던 사람이라도 какие бы большие деньги не зарабатывал, сколько бы не добивался 눈에 успеха, 보이지 않는 사단의 세력을 꺾을 수가 없어요. он не может победить невидимые силы сатаны 절대로 로마 정치 꺾지 못하는 и 것처럼 не сможет сокрушить римскую политику, 어마어마한 애굽 바벨론 못 꺾는 и 것처럼 не сможет сокрушить великий Египет и Вавилон. 이길 방법이 없어요. Нет способа, чтобы победить. 이 사단을 단번에 꺾어버렸어요. Но тот, кто сокрушил сатану за один раз, 그게 왕 это царь, 대신 그리스도. царь Христос. 왕으로 오셔서 사단의 머리를 박살내 Он 버렸어요. пришел царем и сокрушил сатану в голову. 요한일서 3장 8절에 말합니다. Об этом написано 1 Иоанна 3:8. 하나님의 아들 그리스도가 이 땅에 오신 것은 마귀의 일을 멸하러 하시다. Сын Божий Христос пришел на эту землю, чтобы разрушить дела дьявола. 여러분들이 이 말 이해해버리면 끝납니다. Если вы это поймете, то все закончится. 엄청난 저주 재앙이 막 들어닥칩니다. Приходит большое наказание и проклятие. 이거를 막을 수가 없어요. Невозможно это остановить. 바벨론, 애굽, 로마 못 꺾어요. Невозможно сокрушить Вавилон, Египет и Рим. 아무리 힘이 있어도 막을 길이 없다니까. Какая бы сила ни была, невозможно это 이 остановить. 저주 문제 우리 인간의 힘으로는 절대 안 돼요. Проблему проклятия человеческими силами разрешить невозможно. 십자가에서 죽으신 제사장 되신 그리스도 Но Христос, который стал священником и умер на кресте, 단번에 해결해 버렸어요. Он разрешил за один раз. 십자가 위에서 죽으시면서 내가 다 이루었다. Он умер на кресте и сказал «совершилось». 이 저주 문제 다 끝내버렸다는 거예요. То есть Он покончил с проблемой проклятия. 바로 전에 강의했던 것처럼 노아처럼 은혜만 받으면 돼요. 하나님의 И как 은혜만. я говорил на предыдущей лекции, нужно, как Ной, получить благодать 하나님께 перед 은혜만 Богом. 받으면 되는데 Если мы получим благодать перед Богом, 어떻게 해서 은혜를 받습니까? получится, но как получить благодать? 하나님 만나는 길 선지자. Путь ко встрече с Богом пророк. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께 올 자가 없다. Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как с Богом, и получим благодать, то все будем жить. 왕, 선지자, 제사장 이게 그리스도라는 의미. Царь, священник, пророк, это означает Христос. 이 모든 문제를 해결하신 그리스도 여러분들이 붙잡고 있잖아요. Вы держите за Христа, который решил все проблемы. 이걸 그냥 붙잡지 마시고요. Не 오직 держитесь не 이것밖에 просто 없구나. так, а думайте, что есть только это. 다른 걸로는 이 문제가 해결이 안 Ничем 되는구나. другим эту проблему решить невозможно. 내 인생의 문제 다른 것 붙잡고 해결되는 게 아니구나. Проблему моей жизни невозможно решить чем-то другим. 내 가정의 지금 경제 문제 다른 것 붙잡고 해결될 수 있는 게 아니구나. Финансовую проблему в моей семье я могу решить не когда держусь за что-то 나에게 другое. 뭔가 영적 문제 막 오는데 이거 다른 걸로는 해결이 안 되는 Ко мне 거구나. приходит духовная проблема, но я не могу решить ее чем-то другим. 우리 자녀들의 우리 가정의 문제 다른 걸로 해결이 되지 Проблему 않고 наших детей, проблему семьи мы не можем решить чем-то другим. 오직 그리스도밖에 없다. А есть только Христос. 그러면 진짜 И 응답옵니다. тогда придет настоящий ответ. 오늘 이 자리에 있는 분들 중에 Поэтому присутствующие здесь, 이 말을 한 번만 알아들어 если 버려도 кто-нибудь из нас поймет это хотя бы один раз, 진짜 역사 일어나요. то произойдет настоящее действие. 그 사람을 보고 증인이라고 합니다. Вот такого человека называют свидетелем. 진짜 답을 가지고 있는 사람. Человек, который действительно имеет ответ. 이거 딱 붙잡고 있으면요. 여러분들 주변에요. 하나님의 나라의 뭡니다. Если вы будете держаться за это, то в вашем окружении сойдет Царство Бога. 하나님의 나라가 뭔지 아십니까? Знаете, что такое Царство Бога? 나라에는요. 주인이 있습니다. В Царстве есть хозяин. 우크라이나에도요. 대통령이 있고요. В 주인이 Украине 있죠. есть президент, хозяин. 그리고는 군대도 있습니다. И также есть войско. 하나님의 나라, 하나님이 주인입니다. Царство Бога, там хозяин Бог. 하나님의 나라에 하늘 군대들이 동원되어 있습니다. И в Царстве Бога есть небесное войско. 주의 천군 천사들이요. 막 움직입니다. Небесное войско ангелов, которые приходят в движение. 내가 그리스도를 오직 그리스도 이렇게 고백하는데요. 여러분들의 가정에 하늘 군대들이 탁 움직여서 보고 Вы исповедуетесь только Христос, и в вашу семью посылается войско ангелов. 하나님께서 성령으로 역사하시기 시작해요. Бог начинает действовать Святым Духом. 그게 하나님의 나라입니다. Это Царство Бога. 그때부터 응답이 오기 И 시작해요. после этого начинают приходить ответы. 여러분들이 직장에 일하러 갔어요. Вы пошли на работу. 우리 렘넌트들이 학교로 갔어요. Ремнанты пошли учиться. 우리 어른들이 사업도 해요. Взрослые занимаются бизнесом. 중요한 일을 감당해요. Выполняют важную работу. 우리 목사님들이요. 교회를 사역해요. Пастора ведут служение в церкви. 어떻게 하면 응답받습니까? Как сделать так, чтобы получить ответ? 오직 그리스도라고 탁 확신하고 있으면 Нужно иметь уверенность только во Христе. 이게 하나님과 딱 통하고 있으면 Если мы будем понимать в этом Бога, 어느 날 천군 천사들이요. однажды 여러분들의 직장에 а войска ангелов небесных будут посланы на ваше место 여러분들의 работы, 가정에 на вашу семью, 여러분들의 현장에 на ваши места действия, 여러분들의 교회에 на вашу церковь. 실제로 일어나 버려요. И в реальности это действие произойдет. 그걸 보고 하나님의 나라. И это есть Царство Бога. 이걸 막 애써서 막 나에게 응답을 주십시오.
그러지 않아도 돼요. Можно не поступать так, можно не прилагать усилий и просить этого. 하나님이 지금 성경을 우리에게 주시면서요. Бог 딱 하나 дает нам 이야기합니다. Писание и говорит об одном, 다른 걸로는 절대 안 что 된다. ничем другим не получится. 교회 문제, 개인의 문제, Проблема церкви, личная 여러분들의 проблема, 가정의 문제, проблема в семье, 여러분들의 자녀들의 проблема 문제, с детьми, 경제 문제, финансовая проблема. 딴 것으로는 답이 안 Не 나요. решается ничем другим и нет ответа в другом. 오직 이것밖에 없어요. Есть только. 다 없애버리란 말이 아니고 Я не говорю, что 이것만 нужно от всего отказаться, но 그게 통해버리면요 하나님의 나라에 только если мы это понимаем, сходит Царство Бога. 그때부터 И после этого 하나님이 약속하신 게 있어요. Бог дает обещание. 오직 성령이 너에게 Когда 임하시면 сойдет на вас Дух Святой, 권능을 받고 вы примете силу. 권능은 힘입니다. 힘. Сила. 여러분들 힘이 있으면요 어떤 문제가 와도 이길 수 있어요. Если у вас есть сила, то вы можете победить любую проблему. 아무리 큰 문제가 와도 여러분들 힘이 Какая бы 있으면 넘어설 수 있어요. проблема большая не была, если есть сила, вы можете ее преодолеть. 아무리 여러분들이 돈이 많아도요 당장에 육신에 질병이 와가지고 걷지도 못한다. 그러면 망하는 겁니다. Но если у вас есть много денег, но также у вас есть болезнь, вы не можете ходить и ничего не можете делать, значит вы потерпели 힘이 крах. 있어야 필요할 땐 뛰기도 하고요. Когда у вас есть сила, вы по необходимости можете бежать. 무거운 게 있으면 옮기기도 Вы 하고요. можете передвинуть какую-нибудь тяжелую вещь, если есть сила. 그게 육신의 힘이에요. Это сила плоти. 내 몸에 힘이 있으면 Когда в моем теле есть 나쁜 сила, 질병이 왔다가도요 도망가요. появляются болезни, но они сразу же оставляют меня. 하나님이 주신 영적인 힘을 얻으면 모든 걸 다 승리할 수 있어요. Если мы обретаем духовную силу от Бога, побеждаем во всем. 이때 여러분들이 И тогда 이거 말 이해하고요. 오직 그리스도 하나님의 나라 성령 충만하고 있으면 시대를 정복하는 응답이 오기 시작해요. когда вы будете наслаждаться Царствием Божьим только Христом, тогда придет ответ, и вы сможете привести в движение одну эпоху. 그 말이 사도행전 1장 14절입니다. Это Деяние 1.14. 오로지 기도에 힘쓰니라. Написано, пребывали в единодушной молитве. 오직 이것만 붙잡았던 초대교회다. Церковь первоапостольская, которая держалась только за это. 그랬더니요 응답이 오기 И 시작했어요. стали приходить ответы. 사도행전 2장 1절. Деяние 2.1. 오순절 날이 이미 이르매 При наступлении же Дня Пятидесятницы 아무도 막을 수 없는 바람 같은 불 같은 성령의 никто не 역사가 мог это 시작했어요. остановить. Началось действие Святого Духа в виде огня и ветра. 성경은 증거의 책입니다. Библия – это книга свидетельств. 여러분들이 이것만 제대로 딱 시작해버리면 그 다음 응답은요 따라오게 돼 있어요. Если вы правильно начнете, то ответы остальные последуют за вами. 여러분들이 신앙생활을 열심히 하는 게 아니고요. Жизнь веры нужно вести не усердно, 정확한 걸 붙잡는 거예요. а нужно держаться за точное. 열심히 뭔가를 막 하는 게 아니고 Не надо что-то усердно делать, 응답 받을 수 있는 열쇠를 딱 가지고 а 있어요. необходимо иметь ключ, с помощью которого вы можете получить ответ. 여기 앞에 문을 잠궈 놓고요. Если закрыть здесь дверь, 여기를 잠궈 놓고요. закрыть эту дверь, 여기 안에 들어오려면 어떻게 들어와야 됩니까? и чтобы войти сюда, что надо сделать? 열심히 벽을 때리면 됩니까? Нужно ли усердно стучать по стене? 못 들어옵니다. Вы не войдете. 열심히 발로 막 차도 Даже если вы 들어옵니까? будете пинать ногой, вы не войдете. 간단하게 들어오는 방법이 있어요. Есть очень простой способ. 열쇠 있으면 돼요. Главное иметь ключи. 열쇠 하나만 놓고 돌리면 돼요. У вас есть ключ, вы его проворачиваете и открываете дверь. 오직 그리스도란 말이 열쇠입니다. Вот только Христос означает ключ. 모든 인생의 문제를 단번에 딱 대기만 하면 다 풀립니다. Если за один раз вы сможете разрешить все ваши проблемы жизни. 나는 10년을 교회 다니면서 열심히 헌금했는데요. Я 10 лет ходил в церковь и давал усердно пожертвования. 그거 가지고 우리의 인생의 문제는 해결되지 Но 않아요. со всем этим мы не можем решить нашу 나는 жизненную проблему. 열심히 교회에서 찬양하고 Я 기도했는데 усердно прославлял и молился в церкви. 그거 가지고는 답이 안 됩니다. Но этим невозможно найти ответ. 그 말이 오직이란 말이에요. Это значит только. 이것만 붙잡아 버리면 Если мы ухватимся за это, 바람 같은 불 같은 성령의 역사 확 일어납니다. то поднимется действие Духа Святого в виде огня и ветра. 사도행전 3장 1절에 Деяние 3.1. 안진뱅이가 일어나는 굉장한 사건도 여러분들 앞에 탁 일어납니다. У вас появится такое же великое событие, когда поднялся хромой. 제대로 현장이 딱 보이기 시작하고요. Вы начнете правильно видеть места действия. 진짜 사람들의 문제가 뭔지도 알게 И 되고 вы поймете, в чем проблема человека. 결국 어디로 가느냐? И в конце, 사도행전 19장 21절. Деяние 19.21. 로마도 보아야 하리라. Я должен видеть и Рим. 전 세계 시대를 향해서 갈 수 있어요. Вы сможете пойти в сторону всего мира. 이게 성경에 주어진 굉장히 중요한 메시지입니다. Это важное послание, которое дано в Писании.
많은 사람들은 세계복음하기 위해서 열심히 연구합니다. Многие люди усердно исследуют ради того, чтобы евангелизировать мир. 그렇게 많이 연구 안 해도 됩니다. Но можно не 어떤 사람 세계복음 하고 исследовать так 싶어서 усердно. 하나님 앞에 사도행전 오순절날 막 불덩어리 같은 성령의 역사 체험하기 위해서 노력합니다. Некоторые люди хотят евангелизировать мир и прилагают все усилия, чтобы испытать вот это действие в виде огня и ветра, которое описывается в Деянии во 2 главе. 막 금식합니다. Они постятся. 막 목이 새도록 기도합니다. Они молятся настолько, что их голоса пропадают. 그런다고 성령 충만 받는 거 아니에요. Но от этого они не получают наполнение Святого Духа. 오직 이거 딱 제대로 시작해 보면 그대로 응답 쫙 따라오는 시간표가 돼요. Если начать правильно, то все остальное последует. 제가 오늘 잠깐 짧게 한 이야기는 성경 전체의 큰 흐름입니다. Я сказал вам и говорил вам недолго, но это полное течение всей Библии. 이 단어 제대로 이해하면 하나님하고 완전 통하게 돼요. Если вы правильно поймете это слово, вы будете в совершенстве понимать Бога. 하나님은 성경 처음부터 끝까지 이 이야기만 하고 있어요. Бог с самого начала в Писании говорит об этом. 이 오직이란 단어가 회복될 때마다 Каждый 하나님 раз, когда 시대를 восстанавливается 움직여나가서 слово «только», Бог приводит в движение одну эпоху. 굉장히 중요한 이야기입니다. Это очень важно. 오늘 우리 우크라이나에 내가 알기로는 이 교회가요 중요한 이 답을 가지고 있는 교회예요. И я знаю, что в Украине эти две церкви имеют важный ответ. 이 자리에 와 있는 여러분들이 이 말을 알아들어 버렸다 끝나는 겁니다. Если вы, присутствующие здесь, поняли это, то все закончено. 이 자리 앞에 앉아 있는 아이들에게 어려운 이야기지만 알아듣는 날 시대가 바뀝니다. Конечно, это сложно воспринимать детям, которые сидят на передних рядах, но когда они поймут это, изменят эпоху. 이거 알아들었던 사람들이 성경의 렘넌트들입니다. И люди, которые поняли это ремнанты, описываемые в Библии. Иосиф. Это Иосиф, 모세, это Моисей, 사무엘, Самуил, 다윗 Давид. 싹 다 이 사람들이 이거 알아들었다. Все эти люди понимали это. 하나님이 시대를 와해 그 사람들을 손에 다 И 집어넣었어요. Бог полностью отдал в их руки одну эпоху. 여러분들 오늘 이 메시지 무슨 말인지 빨리 알아들으셔야 돼요. Вам нужно как можно скорее понять, что значит это послание. 오직 Только. 아무도 바꿀 수 없는 이 현장을 오직 그리스도로 바꿀 수 있어요. Только Христом можно поменять эти местодействия, которые не меняются. 근데 오늘 하루 하나님과 좀 진한 소통의 시간들이 꼭 있기를 Поэтому в 바랍니다. течение этого дня я желаю, чтобы у вас было близкое общение с Богом. 여러분들 하루에 단 한 번만이라도 내가 그리스도 알고 있는 건 너무 감사한 거. Хотя бы один раз в день благодарите за то, что вы знаете Христа. 오직 이 그리스도 말고는 답이 없는데 내가 이 답을 Если 갖게. не только Христос, то нет ответа, но я же имею этот ответ. 어쩌다가 여러분들이 이걸 알게 됐습니까? Как вы могли познать это? 그게 감사가 돼야 돼요. Нужно за это благодарить. 그 감격이 있어야 돼요. И должны быть чувства. 이게 하나님과 통하는 사람입니다. Это люди, которые понимают Бога. 하나님과 소통하는 사람. Люди, которые имеют взаимопонимание с Богом. 여러분들이 오늘 하루 이거 마음껏 좀 누리면서 Поэтому в течение 쉬기도 하고 하시길 дня 바랍니다. наслаждайтесь этим, отдохните и погуляйте. 어제처럼 오늘 저녁 먹을 때 우리 이마에게 좀 여러분들이 필요한 질문들이 있으면 적어서 내주시기 И 바랍니다. так же, как вчера, если у вас есть какие-то вопросы, запишите их на листочках, и после ужина есть время отдыха, дайте Диме. 그러면은 제가 질문도 하고 저녁에 마지막 강의를 이렇게 같이 함께 Я 하겠습니다. отвечу на ваши вопросы и вечером передам лекцию. 함께 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 세상의 문제가 오직 그리스도로만이 해결되어지는데 Проблема этого мира решается только через Христа. 우리에게 오직 그리스도를 알게 하심을 감사합니다. Благодарим за то, что Ты дал нам познать только Христа. 많은 사람들이 그냥 복음을 압니다. Многие люди просто знают Евангелие. 이 자리에 있는 우리 렘넌트들이 오직 그리스도, 오직 복음 깨닫게 하여 Но помоги, 주옵소서. чтобы ремнанты, присутствующие здесь, осознали только Евангелие и только Христа. 그래서 이 자리에 있는 중요한 하나님의 사람들을 통해서 시대가 바뀌는 일이 일어나게 하옵소서. Сделай так, чтобы через важных людей, которые находятся здесь, поменялась эпоха. 이 자리에 있는 중요한 하나님의 사람들 때문에 가정이 회복되어지게 하옵시고 Сделай так, чтобы благодаря этим важным людям, находящимся на этом месте, восстановилась 우리의 후대와 семья. 우리의 자녀가 축복을 받게 하시며 Помоги, чтобы наши дети и подрастающее поколение получило благословение. 교회가 살아나게 하시고 Помоги, чтобы ожила церковь. 최고의 응답의 증인으로 서게 하옵소서. Помоги быть свидетелями самого лучшего ответа. 예수 그리스도의 이름으로 В имени 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘.